Добрый день! Вас приветствует литературный проект Литбюро. И сегодня для Одессы, из Одессы, литературного города ЮНЕСКО, мы прочитаем фрагмент из произведения Рэя Брэдбери «Вино из одуванчиков». Это легкое, светлое произведение, которое позволяет нам погрузиться в мир 12-летнего мальчика, который проживает необычайное лето, наполненное эмоциями, переживаниями, событиями и, главное, так тонко и вкусно передающее весь аромат и весь вкус лета. Ну что ж, приятного прослушивания и совместного чтения. Утро было тихое. Город, окутанный тьмой, мирно нежился в постели. Пришло лето. И ветер был легкий, теплое дыхание мира, неспешное и ленивое. Стоит лишь встать, высунуться в окошко, и тотчас поймешь. Вот оно, началась настоящая свобода и жизнь. Вот оно, первое утро лета. Дуглас Полдинг, 12 лет от роду, только что открыл глаза и, как в теплую речку, погрузился в предрассветную безмятежность. Он лежал в сводчатой комнатке на 4-м этаже. Во всем городе не было башни выше. И от того, что он парил так высоко вместе с июньским ветром, в нем рождалась чудодейственная сила. По ночам, когда вязы, дубы и клены сливались в одно беспокойное море, Дуглас открывал его взглядом, пронзавшим тьму точно маяк. И сегодня. «Вот здорово!» — шепнул он. «Впереди целое лето! Несчетное множество дней, чуть не полкалендаря». Он уже видел себя многоруким Шивой, как божество из книжки про путешествия. Только поспевай рвать еще зеленые яблоки, персики, черные как ночь сливы. Его не вытащить из леса, из кустов, из речки. «Каждое утро они точно с цепи срываются», — сказал дедушка. «Пусть их я и не против. Вон их сколько, стоят гордые, как львы. Посмотришь на них подольше, так и прожгут у тебя в глазах дырку. Ведь простой цветок, можно сказать, сорная трава, никто ее не замечает, а мы уважаем. Считаем, одуванчик – благородное растение». Они набрали полные мешки одуванчиков и унесли вниз в погреб. Выдавливали их из мешков, и во тьме погреба разлилось сияние. Винный пресс дожидался их, открытый, холодный. Золотистый поток согрел его. Дедушка передвинул пресс, повернул ручку, завертел быстрее, быстрее, и пресс мягко стиснул добычу. Ну вот так. Сперва тонкой струйкой, потом все щедрее и обильнее побежал по желобу в глиняные кувшины сок прекрасного жаркого месяца. Ему дали перебродить, сняли пену и разлили в чистые бутылки из-под кетчупа. И они выстроились рядами на полках, поблескивая в сумраке погреба. Вино из одуванчиков. Самые эти слова точно лето на языке. Вино из одуванчиков, пойманное и закупоренное в бутылку лето. И теперь, когда Дуглас знал, по-настоящему знал, что он живой, что он затем и ходит по земле, чтобы видеть и ощущать мир, он понял еще одно. Надо частицу всего, что он узнал, частицу этого особенного дня сбора одуванчиков, тоже закупорить и сохранить. А потом настанет такой зимний январский день, когда валит густой снег, и солнца уже давным-давно никто не видел, и, может быть, это чудо позабылось, и хорошо было бы его снова вспомнить, и вот тогда он его откупорит. Ведь это лето непременно будет летом нежданных чудес, и надо все их сберечь и где-то отложить для себя, чтобы после, в любой час, когда вздумаешь пробраться на цыпочках во влажный сумрак и протянуть руку, и там ряд за рядом будут стоять бутылки с вином из одуванчиков. Оно будет мягко мерцать
точно раскрывающиеся на заре цветы, а сквозь тонкий слой пыли будет поблескивать солнце нынешнего июня. Взгляни сквозь это вино на холодный зимний день, и снег растает, из-под него покажется трава, а на деревьях оживут птицы, листва и цветы, словно мириады бабочек затрепещут на ветру, и даже холодное небо станет голубым. Возьми лето в руку, налей лето в бокал, самый крохотный, конечно, из которого только сделаешь единственный терпкий глоток. Поднеси его к губам, и по жилам твоим вместо лютой зимы побежит жаркое лето. Вот такой вкусный, нежный, светлый текст. Мы желаем вам хорошего дня и таких же вкусных, интересных прочтений. Всех благ, Лид Перо!